Здравствуйте, меня зовут Анастасия Харза. Сейчас я хочу расскажу индонезийская культура через КХП Кридамардаwa Кратона на Йогyakarta Hadiningrat. Сохранение наследия, обогащение нации. Индонезия – страна с чрезвычайно богатым культурным наследием, где каждый регион обладает своим уникальными традициями и искусством. Одним из заметных центров культуры и искусства Индонезии является Кратон на Йогyakarta Hadiningrat, особенно благодаря КХП Кридамардаве. Это подразделение было специально создано для сохранения и развития традиционного яванского искусства в стенах дворца. Искусство, которые представляют артисты КХП Кридамардава, включают такие формы, как гамлан, классические придворные танцы и театральные представления теневого театра, wayang kulit. Через эти формы искусства КХП Кридамардава не только сохраняет традиционное искусство, но и передает философские ценности, заложенные в каждом представлении, оказывая значительное влияние на развитие и сохранение культуры Индонезии. Гамлан является одной из форм традиционной яванской музыки, известной на международном уровне. Гамлан исполняется специальными ансамблями на различных инструментах, таких как гong, сарон и кендang, создавая гармоничные, характерные мелодии. КХП Кридамардава играет важную роль в сохранении подлинности и культурной ценности гамлана, особенно в контексте дворца. Каждый инструмент гамлана в Кратоне на Йогyakarta Hadiningrat обладает богатой историей и глубоким философским значением. И музыканты Кридамардавы специально обучаются пониманию и потеканию этих ценностей. Одним из примеров является гамлан Сekaten, который исполняется на ежегодном празднике Sekaten, празднование дня рождения пророка Мухаммеда в Йогyakarta. Гамлан Sekaten обладает духовным и философским значением, так как каждая мелодия, как считается, способна принести мир и гармонию и души слушателей. Сохранение искусства гамлана не только помогает сохранять традиционную музыку, но и способствует образованию молодежи, помогая передавать культурное наследие индонезийской музыки с глубокими моральными и духовными посланиями. Помимо музыки, КХП Кридамардава также участвует в сохранении классических дворцовых танцев, известных как придворные танцы. Эти танцы исполняются на официальных мероприятиях в дворце, таких как церемония коронации султана, праздники гребек или прием высоких гостей. Каждый танцевальный жест символичен, представляя человеческую жизнь, уважение и гармонию во Вселенной. Примером знаменитого классического танца является Бетхая, священный танец, который исполняют только 9 женщин. Танец Бетхая имеет сложную хореографию и требует глубокого понимания его духовных значений. Этот танец не просто развлечение, но и духовная коммуникация между человеком, природой и его творцем. Сохранение классических танцев, таких как Бетхая, важно для индонезийской культуры.
поскольку способствует поддержанию культурного разнообразия танцев в стране и вдохновляет молодых артистов развивать танцы на основе традиции. Еще одна важная форма искусства, поддерживаемая КХП Крида Мордовой, это wayang kulit, искусство теневого театра, в котором используются кожаные куклы, проецируемые на тканевом экране, сопровождаемый повествованием и мужской гамлана. Истории, представляемые в wayang kulit, обычно происходят из таких эпосов, как Рамаяна и Махабхарата. Адаптирование к яванским местным ценностям. Представление wayang kulit в Кратоне и Йогyakarta Hadiningrat это не просто развлекательные выступления, но и способ передачи моральных ценностей обществу. В wayang kulit персонажи представляют различные человеческие черты, как хорошие, так и плохие, и каждая история содержит моральное послание. Сохранение wayang kulit обогащает индонезийское народное творчество, содержащее поучительные истории и сохраняющее местную мудрость, которая остается актуальной в современном обществе. Присутствие КХП Крида Мордовой и сохранение традиционного искусства оказывает множество позитивных эффектов и индонезийскую культуру. Во-первых, это способствует образованию и передаче традиционных ценностей. Каждая форма искусства, представления и исполнения КХП Крида Мордовой содержит важные культурные и моральные уроки. Например, гармония и музыка гамлана учат важности сотрудничества и согласия в повседневной жизни. Сохранение этого искусства также представляет возможности для молодых художников изучать и развивать произведения на основе традиции. Но адаптирование к современному контексту это обогащает индонезийскую культуру новыми произведениями, сохраняющими традиционные корни. Искусство, представленное КХП Крида Мордовой, часто показывается на международных культурных мероприятиях, что не только знакомит мир с индонезийской культурой, но и укрепляет культурную идентичность Индонезии на мировой арене. Кроме того, через обучение, выступление и документацию КХП Крида Мордовой играет важную роль в том, чтобы культурное наследие Индонезии продолжало жить и передавалось будущим поколениям. КХП Крида Мордовой Кратона, Йогyakarta и Hadiningrat один из важных столбов в сохранении и развитии индонезийской культуры. Сохраняя традиции гамлана, классического танца и wayang kulit, Крида Мордовой не только поддерживает яванское культурное наследие, но и обогащает индонезийскую культуру в целом. Через философские ценности, содержащиеся в каждом из этих видов искусства, Крида Мордовой способствует формированию национального характера, уважающего местную мудрость, гармонию и традиционные корни. Влияние этих условий будет ощущаться индонезийским обществом и обогащать культурное наследие страны для будущих поколений.
Но хорошо? Это все? Большое спасибо. До свидания.